Вторая очередь находится на, терри... на границе с Васильковским районом Троицкая. в районе села Троицкая. Сейчас ведем речь о первой очереди. По, по поводу, сразу отвечаю, по поводу площади. Площадь э, месторождения ограничена распространением кучегурных песков. Фактически это до трассы, э, до трассы на Донецк и весь лесной массив ⁇ это территория месторождения. Эта же территория является областью питания. Это не откуда-то привнесенные воды, а то, что здесь растаяло, то, что здесь выпало в виде дождя. Ввиду того, что территория песчаная, ввиду того, что она малосточная, все это здесь фильтруется. И в результате мы имеем то, что сказала Вера Антоновна, ультрапресную воду. Это вода, полный аналог воде Знаменовская, Днепропетровская, Бирюзова и прочее. Это вот такая справка. Значит, еще раз, запасы утверждены в таком-то количестве 40 тысяч метров кубических в сутки. Запасы утверждались Государственной комиссией по запасам Советского Союза. В каком году? 74 Значит, в 1974. Значит, позапрошлым году мы начали работы с подачи Горсовета, с подачи Павлоград-Угля по переоценке запасов Павлоградского месторождения. Ввиду того, что уже часть территории застроена, водозабора, нужно было определиться, что из этих 40 тысяч на сегодняшний момент можно взять. Ввиду того, что водопотребление в городе значительно уменьшилось, и по справке водоканала мы сегодня потребляем порядка 13 тысяч метров кубических в сутки всего. То есть, в принципе, при наличии заинтересованных властей можно перевести город на полностью на водоснабжение за счет подземных источников.